Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова

8 минут на оперативный пульт оперативно-координационного центра Главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям поступило сообщение о горении в квартире на первом этаже девятиэтажного жилого дома по адресу улица Александра Невского, 43. По прибытию подразделения было установлено, что произошло возгорание квартиры двухкомнатной квартире, квартиры на общей площади 40 метров квадратных. Было подано два огнетушащих ствола. Также пожароспасательные подразделения использовали средства защиты органов дыхания и зрения. В результате пожара пострадал один человек, личность которого устанавливается в настоящий момент и который был госпитализирован. Причина возгорания в настоящий момент оперативно-следственными мероприятиями устанавливается. Всего для ликвидации пожара было привлечено две единицы основной и три единицы специальной пожарной техники. Начальник управления реагирования на чрезвычайные ситуации Главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области полковник службы гражданской защиты Крицкий Александр Иванович.